Привет, я Али в Роблоксе. Это моя самая история храп. Его называется теперь Хрэпа. Ух ты, какой хороший дождь, снег. Закрывай. Ура, снег сегодня. Сына Порошкова. Чего нет? Порошкова ванна. Самостоятельно едет. Сидю дома. Зачем? Нужно самостоятельно, сказал. Ладно, одевайся. Пойду в школу. Внимательно дороги могут влезть. Ла-ла-ла. Ой, холодно. Нет, великий. Вот уж школа. Вот сколько получаю. Плюс. Нет, это вот дом, мой дом. Я вернула. Сколько получил? Сейчас тебе покажу. Молодец, сын. Месяц может поиграть в компьютер. Я играю в компьютер.
Ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ой, что это было? Мне пора работу, я скоро вернусь. Пока. Маш хотела и может гулять. Я читаю книгу. Все. Я все. Надо гулять. Я играю на улице. Ой, вертолет летит. Ой, чё? Это для полиции вертолет. Чё? Что происходит? Чё? Где вертолет? Я видела. Такой странный звук. Ой, осторожно. Чё творите? Чё творите? Сейчас. Лоуда хауса квартира. Давай я играю. Я самостоятельно играю. Ребзики, пишите комментарии, как нравится вам эту игру.